Снова с вами я, Лысый Мастер. Загорелся чек. Начал Маверик троить. Чек отсканировал. Показывает ошибки пропусков зажигания по первому цилиндру. Вот, все бы ничего, но владельцы Мавериков, именно V-образки 3-литровых, знают, что первый, второй, третий цилиндр, чтобы поменять или свечку, или катушку зажигания, это надо разобрать всю верхушку двигателя. Вот чем я сейчас и займусь. Открываем капотное пространство. Вот он у нас второй ряд цилиндров. Первый ряд находится под воздушным коллектором. То есть мне все нужно открутить. Шланги, трубки, гофру, здесь тросики, куча болтов, держащих воздушный коллектор. Плюс еще у меня стоит ГБО оборудование. Вот, частично нужно будет тоже это все подвинуть. И тогда мы доберемся до катушек со свечами. И можно будет их поменять. Вот, чтобы этим геморроем не заниматься чаще обычного, я сразу купил 3 катушки, 3 свечи новых. Вот, и буду менять. А ввиду отсутствия собственного гаража, я это буду делать прям все на базаре, на стоянке базара. Выбрал место с тенечком. Вот, ну что делать? Деваться некуда, ремонтировать надо. Поехали. Так, взял 3 вот таких катушки Мобилитрон. Сказали, вроде неплохого качества. Можете пробить, посмотреть, кому интересно. И взял 3 свечи вот таких. Оригинал. Иридиевые. Вот. Фокусируемся. Моторкрафт Platinum. Так, вот такие свечи. У Фордов идет здесь не шайба, здесь идет потай, конусная затяжка. Это многие берут с шайбой, потом приходят и возвращают их. Ну, не знаю, у всех не у всех, но по крайней мере Focus, Mondeo и Maverick я вот с этим столкнулся. Вот он комплект. Свечи здесь. Ну, приступаем к вскрытию. А вскрытие, как говорится, покажет. Поехали. Знаете, сейчас начал разбирать такое ощущение у меня пикничковый ремонт. Я как бы на природе, в тенечке, под деревцем, на свежем воздухе. Вот. Ну, несмотря на то, что я на базаре. Вот. У меня такой пикничок своеобразный со своим Мавериком. Короче, везде надо искать плюсы. Погнали. Так, рассказываю, что я сделал в первую очередь. Снял тросики газа и круиз-контроля. Так, гофру снял, провода, холостой ход, регулятор, положение дроссельной заслонки. Снял шланг, клапан EGR, открутил его. Вот здесь прокладочку у меня я ставил, как ее называют, забыл материал. Вот. Открутил клапан EGR. Вот, от него отключил провод управления. Его можно не снимать. Он, в принципе, я там трубочку снял вакуумную. Вот он у нас снимется вместе с коллектором. И здесь вакуумные трубки. 1, 2, 3. Я поснимал. Здесь на всякий случай снял разъем с датчика ГУРа.
Вот сейчас я откручиваю вот этот и вот этот болт. У меня газовые форсунки отсоединяются. Ну и получается вместе с этими двумя болтами вот этот, вот здесь болты, вот здесь болт. И, по-моему, все. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 болтов на, по-моему, шляпку у них тоже 8, по-моему, идет. Сейчас я это все снимаю, и воздушный коллектор у меня должен уже освободиться. Ну, поехали. Так, вот они откручены, все 8 болтов. С воздушного коллектора высовываться они не высовываются. Они там идут типа конуса, что ли. Вот, поэтому переживать, что они выпадут и потеряются, можно не париться. Вот. Так, сейчас я попробую это все дело поднять. Вот был бы у меня помощник-оператор, это было бы вообще круто. Одной рукой, видимо, я тут ничего не смогу сделать. Ладно, сейчас я его поднимаю, сюда на бок опрокидываю, потому что здесь у меня все жгуты, все провода, а ту часть я отсоединил, поэтому я могу сюда перекинуть и уже добраться до нужных мне кишков. Ну и вот что из этого получилось. Коллектор я опрокинул воздушный. Вот он у меня, доступ открылся к катушкам и свечам. Вот они все кишки, которые закрывал коллектор. Вот, забыл я отсоединить одну трубку, вот эту от него. Сейчас отсоединил, но она в принципе рукой отпускается. Вот сюда она идет. Так, сейчас я снимаю свечи. Ругается он у меня на первый цилиндр. Вот он первый, второй, третий, 4, 5, 6 идет. Вот. Но чтобы вот таких манипуляций не совершать в ближайшее будущее, я поменяю весь комплект. 3 катушки и 3 свечи. Ну и потом уже по возможности на передние. Ну, получается, на второй ряд. Там уже как бы проще. Вот здесь у меня хомутики, колхоз. Но они вот так снимаются. Вот раз, как бы удобно, колхозно, но удобно. То, что родные защелки на катушках, они то держат, то не держат, поэтому я подстраховался хомутиками. Вот. Ну, в принципе, вы видите, хомутики не спадают. Как я их поставил, так они и стоят. В принципе, все отлично. Ладно, снимаю сейчас провода. Ну, сначала я это все протру, пылюку эту всю, чтобы тут чистенько было и мне не мараться. Вот, снимаю провода, откручиваю катушки, 3 болта, вот, раз, два, 3, и выкручиваю свечи, и потом все в обратном порядке. Постепенно все поэтапно буду вам показывать. Так, катушки я открутил, извлекаю. Вот они, старые катушки. Так. О, вылезла. Так. Сейчас я свечи выкручиваю. Свечи на 16 головка свечная. Свечи меняю на новые. Ставлю, вот они, новые катушки. И собираю. Свечи я установил. Ставлю катушки навехонькие, на навехонькие свечи. Вот.
чтобы я уже сюда не лазил. Все, катушки стоят. Все три новые. Все три свечки поменял. 3 катушки поставил. Теперь собираю все в обратном порядке. Конечно, как всегда, снимать это все и ремонтировать неподручно, и времени уходит в 2 раза больше. Ну, все делается ради того, чтобы кому-то это видео было полезным. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить другие ремонты и лайфхаки. Все собираю в обратном порядке. Сильно тут затягивать не нужно. Пластик. Ну и все. Катушки стоят, свечи стоят. Сейчас я вот здесь впускные отверстия эти протру от пыли и масла салфеточкой. Чтобы песок не попал никакой между прокладкой. Все, здесь чистенько, здесь у меня чистенько. Собираю обратно, ставлю коллектор впускной на свое место. Вот такой пикничок у меня с Мавериком сегодня. Ремонт на природе. Можно новый хэштег добавить будет к видосику. Сейчас от руки подтяну болты, а потом крест-накрест уже протяну трещоткой. Коллектор я прикрутил, подтянул. Сейчас я клапан EGR поставлю на место, закручу его. Как раз вспомнил паранит, по-моему, называется материал. Паранитовая прокладка. Вот. Сейчас я ее устанавливаю, прикручиваю, подключаю все шланги, провода, трубки. Вот, и еще будет одна изюминка. Смотрим, не переключаемся. Тянул я клапан. Теперь одеваем периферию. Тут жгут у меня. Так, защелкнули. Вакуумные трубки. Сейчас я их одену, а потом подтяну хомуты. Ничего не забываем. Ну, если что-то забудем, то по работе машины это сразу будет понятно. Так, вакуумные трубки одели. Этот хомут от руки одевается. Этот я сейчас подтяну отверточкой. Так,
включаю клапан ЕГР, трубку вакуумную. Так, здесь я одел. Так, осталась у меня дроссельная заслонка и холостого хода регулятор. Так, это мы сделали. Потом у нас датчик ГУРа. Что-то прям он как-то тут провод в натяжечку. Надо будет это дело исправить. Вот, что еще? Так, сейчас ставлю тросы газа и шланги паров, масляных паров, да, по-моему, они называются так. Так, сейчас я это все двумя руками сделаю быстренько. Так, ну все, замена свечей, катушек у меня закончена. Тросики я установил, шланги затянул, все разъемы подключил. Вроде бы ничего не забыл. Так, и еще один нюанс у нас остался. Это ошибка, которая теперь горит в чеке. Нужно ее скинуть. Кто смотрел видео с предыдущего моего канала, видели обзор вот этой ЕЛМ-ки ОБДД-2. Очень хорошо она меня выручает. Не нужно никуда ехать. Включаю в разъем, считываю ошибки и скидываю. Тем самым контролирую, как бы, на что Маверик мой ругается. Так, единственный у меня нюанс с этой ЛМ-кой, когда включена магнитола, вот, у нее тоже Bluetooth есть, вот, то телефон не может подключиться к ЛМ-ке, поэтому может кому-то будет полезно, сначала выключаем магнитолу и потом уже Bluetooth подключаем к ЛМ-ке, тогда телефон без проблем коннектится. Вот, может кто-то не знает, но вот такой маленький нюансик, но он есть. Так, сейчас я считываю ошибки, смотрю кода и сбрасываю их. Ну и соответственно езжу, тестирую, наблюдаю. Как и говорил, нужно выключить магнитолу. Так, все, выключили. И теперь сейчас запись экрана сделаю, чтобы вы тоже видели, как это все дело работает, кому интересно. Так, снова вас приветствую. Включаю на машине зажигание, захожу в Торкио. Вот он увидел телефон, адаптер, и пока машина моргает, он подключается к машине. Машина подключена. Спутник моргает, это если замеры расходомеров, скорости, там все остальное. Вот, но он сейчас нам не нужен. Заходим в считывание ошибок, поиск ошибок и сканируем. Так, вот сразу вышла ошибка P1151, это на лямбда ругается. И первая ошибка 0172, это пропуск зажигания. Вот 075 175. Вот. Но это у меня не было, но как раз я вот поменял. Получается, если у меня вторая катушка тоже вышла из строя, она у меня поменена. Вот, ну соответственно на лямбды будет ругаться то, что пропуски зажигания, уже смесь до конца не прогорает, и естественно выхлопные газы уже не те, он будет ругаться. Вот теперь ну еще плюсы к тому, что из-за ГБО он у меня тоже постоянно ругается на газ. Вот, когда я езжу на бензине, лямбды молчат. Сейчас я сбрасываю ошибки.
Так, все, чек у меня на машине тоже погас. И катаемся, тестируем, как будет себя вести. Сейчас заведу еще, проверю. Все, с торки можно выходить. Так, ошибки я сбросил. Пробные включения, как говорится. Блин, руки трясутся. Чек у меня погас. Машину завели. Вот. Ну, пойдем на улицу посмотрим. Ребят, ну, мои косяки не заставили себя долго ждать. Вот, сразу выскочила ошибка. Ругается на рециркуляцию отработанных газов. Вот, опять-таки ЕЛМ-ка меня выручила. Вот, для чего и делался пробный запуск. Рециркуляция — это, естественно, ЕГР. Смотрим, что у нас тут. А я, оказывается, забыл подключить вакуумную трубку к клапану. Вот. Ну, как говорится, и на старуху бывает проруха. Так. Подключили. Одели. Так, ну, попытка номер 2. Поехали. Ну все, ошибку исправил. А на всякий случай компьютер тоже обнулил, скинул клемму с аккумулятора. Пробуем еще раз запуститься. Работает мягко. Сейчас пойдем на улицу посмотрим. Работает мягко. Не детонирует, не трясет. Так. Пойдем попробуем газ включим. Включаю газ. Включился. Сразу двигатель прям заметно мягче работает на газе. Конечно, мощность не та, но гораздо мягче работает. Ну, по мощности, конечно, с бензином не сравнится. Вот, на газе. Ну все, ремонт закончен. Такой пикник у меня сегодня был с Мавериком. Ремонт на природе. Всем, кому было интересно, кому понравилось видео, кто нашел что-то полезное в этом видео, ставьте лайки, оставляйте комментарии, подписывайтесь на мой канал, задавайте вопросы. Обратную связь гарантирую. Всем до скорого, пока.